комментировать хочу поздравить свою команду с победой. И Кривбас Баскет, в принципе, считаю, с хорошей игрой. Думаю, мы контролировали сегодня ход игры. Все, немного глупых ошибок наших позволили защите нашей глупые ошибки. В конце немножко выровнять игру Кривбас Баскету, да? довести до более-менее нервной, так сказать, концовки. Думаю, в принципе, главная задачей наша сегодня была остановить быстрый прорыв Кривого Рога. Это их любимая игра, быстрая, да думаю, что 100 очков, которые они забили сегодня, соответствуют нашей хорошей защите. И, ну и, соответственно, результат пришел из этого. Краткий комментарий, да, краткий дадим. Значит, э, во-первых, э, мы рассчитывали на такую тяжелую игру, зная... Э, я знаю этого тренера как игрока, и как э, тренера. Он очень грамотный, рассудительный. Он э, знал, что будет готовиться к нам какие-то хитрости. Он это применил сегодня э, прессинг в конце, мы, где мы стушевались чуть-чуть. Для нас это было неожиданно. И с другой стороны, у нас не было времени, как бы от, подготовиться против прессинга такого. Вообще, не обязательно против этой команды, а вообще. Поэтому мы допустили в концовке обидные, досадные ошибки, но все-таки удержали победу, за что спасибо команде. В целом результатом доволен, но моментами есть претензии. Спасибо пока свежие эмоции после матча. Дайте просто краткий комментарий сегодняшний. Конечно, мы знаем все это, что Азамаш хорошая команда. И наша задача была сегодня не дать им убежать. Потому что если эта команда начинает выигрывать там, 10 очков и более, конечно, трудно их потом остановить. Потому что много мастеров, всех позиций и большая ротация. Это нам удавалось Особенно первой четверти хорошо, первой половине, и как бы половину закончили при ровном счете. Третьей четверти нельзя сказать, что мы не справлялись с этой задачей, но у нас не было удачного нападения. Защиту мы играли на нормальном уровне, были ошибки, конечно, в без ошибок защите тоже не бывает. Но мы дали им убежать, и как бы игра э, была уже как бы под, под диктовкой немножко Азалмаши. Э, и в четверти мы показали характер. Да, у нас был небольшой шанс сравнять игру, э, выровнять. Да, по ритму игру мы сравняли игру, применяли агрессивные формы защиты. И был маленький шанс за, зацепиться за выигрыш, но как бы э, Грир своим решающим проходом показал, что он большой мастер. И я поздравляю Азов Маш с победой. Спасибо. Спасибо. Илья, пока свежие эмоции после матча. Прокомментируйте, пожалуйста, свои решения. Ну, поздравляю Азов Маш с победой. Как бы, что касается игры, то начали мы не совсем активно, как, как хотелось бы нам. Поэтому Азов Маш немножко оторвался как бы, в счете. Потом нам, у нас получилось догнать. Во второй половине играли чуть лучше. В первой половине допустили, скажем так, необязательные потери мы сделали. Во второй половине играли чуть-чуть по жестче защите. В конце у нас был шанс, как бы догнали. Фрейзер сделал очень много таких хороших бросков. Получилось догнать, но в конце удача была не на нашей стороне, поэтому, поэтому проиграли. Спасибо.